Believers, watch as once again frightening forces are at work in our world, ready to wreak havoc with our very existence. Who or what prowls the halls of Empire State University after dark? None other than the master of illusion himself, the menacing Mysterio. The tablet of order and chaos. Selling you on the black market is gonna make me a mate. Good, you can use it, Vince. I can smell your breath from here. Spider-Man! Wait, how would you eat a mint through that fishbowl? Nice! Don't get me wrong, your illusions are nifty enough. But if you ask me, they could use a little more kick. Nah, souvenirs are available in the gift shop. Stop it! Cease your incessant prattling! But incessant is the best kind of prattling. What? What's this? Hey, Bubblehead! Think fast! Okay, can somebody tell me what's going on here? Spider-Man, you are needed. Madam Web? As if this night wasn't strange enough already. The Tablet of Order and Chaos is the most powerful of all the mystic artifacts in the world. And you shattered it. Yeah, sorry about that. Guess they don't make tablets like they used to, huh? The pieces are now fragmented across other dimensions. Dimensions that are strange reflections of our own. A past unlike ours. A present day out of sync. And a distant future which may or may not come to pass. Is that a cartoon pig? Focus. I require your help. Yours and the help of these three other Spider-Men. The heroes into whose realities the tablet fragments fell. Whoa, slow down. Other realities? Other me's? Yes, I have explained our dire situation to them. They will be your allies in this quest. But I'm the most charming, right? You must gather all the pieces of the tablet before they fall into the wrong hands. Or our reality, as well as theirs, will be utterly destroyed. Yeah, right. No pressure or anything. Let's get started. These neighborhoods aren't gonna friendly themselves. If you follow my instructions, I will assist you in finding a fragment now. Who am I to refuse a lovely lady? Lead on, MW. All right. You will need to reach that ledge to begin your quest. Wait, this quest involves jumping? Привет всем, с вами Dark Space 196. You will need to get higher than that. И мы проходим игру Spider-Man Shattered Dimensions. Ну и сейчас нам надо забраться на это здание и научиться, конечно, ползать. Да, и управлять персонажем нашим, дружелюбным Человеком-пауком. Так. I am augmenting you,
Now, instead of just detecting danger, you have the added abilities of seeing through objects, locating enemies, and discerning structural weaknesses in your environment. Cool. Так, получить чутье. Ага, понятно. Так, значит, пользоваться им сейчас будет. Так, вспомни, надо клавиши еще. Так. Ну, на кью это что? Да нет, что-то. Так. А на эти как-то, на стрелочки что-то. Так, стрелочки, вот я сейчас посмотрю. Давно уже хоть играл, хотя чуть не... Так, стрелочки, сейчас разберемся. Фу, так, где же они стрелки-то? Так, сейчас. А. Ладно. Так, наша... А, давай, давай, паучок. Отлично. Разрушил преграду. My psychic powers will keep it from overwhelming you. Yeah, well, I hope you keep them set. Now let's retrieve the next friend, Spitzbot. Did you just say Spitzbot? First, with your ability to webzip, you can travel quickly from perch point to perch point. Try it now. Так, молния. Ну и понятно, все. Так, у нас клавиши. Так, сейчас тут надо скакать по паутине об эти штуки. In order to reach distant perch point, по-своему, конечно, весело. Давай, давай. Назад. Вот у нас прыгаешь-то. Так. Спейсбар. Прыжок. Переброс. По-своему, очень увлекательно. Так, что у нас там? Найти надо эту штуковину. Часть. Скрижали. Да. Так, Спайдермен может летать почти везде. Снова прокачка, точнее проскачка Путина. Да, я буду что-то пробелочка. Да. Чтобы ускорить свою раскачку. Так. Ну все, получаем вот эту частичку. Переключаемся, да, на нового человека, третьего, точнее, 2099, посомкать. Все наше очень интересно-то. Наверное, в этой игре он впервые встречается, конечно. До этого с ним вообще не... Да, мне тоже очень нравится играть этим человеком, он очень быстрый. Ну да, быстрый, очень ловкий. Отличный комбо ему. Так, ну... Сил. Это, конечно, здесь противник, конечно, не очень... Самый надоедливый. Так, где у нас эти противники-то? Патруль этот. Алхимакс. Поэтому, конечно, локация очень красивая, в основном. Да. Так, ну же обучение уже прилетело. Ага. Так, ну... научимся атаку пауку. По-своему, круто выглядит, да уж. Отбросил прямо. Так, ну давайте еще будем учиться атаковать им. Использовать его различные атаки. Так, удар паука. Так, второй вид атаки. Так, авиаракетница. Да, вот такой у нас вид атак есть. Так, что есть еще? В воздухе.
Так, нет, это не учится. Вот так вот. Авиарывок. Да, хорошо получается. Так, захват цель. Захват врагов. Сейчас захватим. О, так вот. Прямо плакат. Нужно посмотреть, что там. Что не это? Не знаю, как называется это. Так, еще. Да. Тут, в принципе, только замочить осталось. Да. Играем. Но вообще да, самым и самым интересным при этом. Даже больше, чем мой тот, чем 1099. По-своему, такой сообразный стелс. Да, все. Следующий персонаж, последний. Нуар. Человек-паук. Еще один очень интересный. Здесь все виды пауков очень интересны, по-своему. Каждый обладает своими способностями. Сообразными. Так, ну давай начнем. Да, вы еще будете... Да. Сообразный стелс мы играем. Придется сваливать. Так, Коля, стелс-убийство. Так, сейчас попробуем. Отлично, все. Легко и просто. Но вот дальше будет посложнее, конечно. Самое главное не попадаться под свет. Тихо, тихо. Фонарик. А только это прям какой-то Splinter Cell Conviction получается немножко. Образный. А что там дальше надо? Немножко похоже, да. Так, получите че. Так, ну, давай спускайся. Блин, секунд 5 надо получить, а сидеть. Так, давай, получите че. А, нет, не то. Хотя, может, нужно не... На настройки будут смотреть. Надо использовать. Не... понятно все. Так. Что-то я просто перепутал. Так, тап у нас кнопка. Это получить чье. Так, вперед спрыгнуть. Ну, давай, начнем кать. Так, тихо. Так, одного можно снять сразу. Это проблем не доставит таких вот. Так. Да, тени — это наш союзник. Мы должны в тени убивать их. Так. Тихо, так. Где у нас следующий-то? А, вот, черт. А, заметил, да. Ну ладно. Быстро сматываться. Уходить. Да, смотри, сейчас автомата вообще замочит слегка. Да, с автомата здесь очень быстро мочит. Так, спрятались, самое главное. Теперь надо будет дождаться, когда они перестанут тревожиться. Так, и посмотреть какое-нибудь другое место найти. А, нашел. А, черт, хотя. Так, пробуйте. Отлично, нашел, так. Давай, снимай его. О, черт. Тихо-тихо. Давай, кать. А, нашел. Ладно. Тут у нас точка. Нет, не та. Просто не то дело. Так, пробуйте вот так. Подойти к нему. Все легко, так, понятно. Двое, вот это будет сложнее. Ну не пробуй так бить просто, не получится. А, вот сейчас попробуем с этого точки снять, если конечно получится. Отлично. Все. Один готов. Остался последний-то. Так. Да нет, не последний, там еще за решеткой будет. Да, в этой комнате, да. А вот дальше за решеткой будет. Еще один, который, конечно, снять будет намного сложнее его.
Только это, конечно, надо будет в определенный момент выбрать. Так, получить еще включаем. Так, вижу его. Уж сверху пытаться его снять, Сань. Попробуй сверху его снять с крыши. Точнее, с потолка. Так, давай подберемся поближе. Да, хороший действие, конечно. Так, только... Да, не очень при этом немножко удобно, неудобно управление. Так, ну что там? Ладно, сейчас мы как раз спустимся. Да, заметил, ладно. Не очень удачно получилось. Ладно, попробуем еще раз. Ничего, у него память короткая, он забудет через 5 минут. Так, только вот... Ну да, они очень быстро забывают об этом. Испытаемся еще раз. Конечно, с потолка что он не смог его снять, не очень понятно. Так, и управление не очень, конечно, немножко привыкнуть надо к этому. Так, где у нас-то? Давай сюда иди, что ли. Сейчас я попытаюсь по-другому снять. Так, надо сейчас залезть на потолок. Отлично. Да ладно. Что-то он с потолка не хочет его снимать попросту. Не знаю, может, не ту кнопку нажал. Стенку спрялся, он подойдет и замотает. А, хотя можно. Со стенки. Так, давай на стенку. Так, нет. Попробуйте. Давай с этой стенки. Отлично, все. Готов, наш дружочек. Ну и все, да, цена будет. Сейчас все, осталось взять эту каску. Ага. Уничтожить преграду, небольшие ворота. Точнее их открыть. Все, получаем. Еще одну часть. Наша скрипта. Заключительный ролик про Мистерио оставил. Да. Across many dimensions, these four fearless Spider-Men, in all their various incarnations, must fight to reassemble the Tablet of Order and Chaos, not just for the sake of their own worlds, but for the fate of every world, in every dimension. Good luck, web-slingers. We're all counting on you. You recovered the first quarter of the tablet. Excellent. I've always been good at scavenger hunts. Like moths to a flame. Those with evil hearts will be drawn to the unleashed power of the tablet, gaining new and frightening powers. So far, you have been fortunate that none of them have fallen into enemy hands. Why'd you have to go and say that? Man, what a jinx. Bah, useless hunk of nothing. Wait. What's this? Ah, yes. Power. This is what real power feels like. No more parlor tricks and sleight of hand. Mysterio is now the master of real magic. And this is just the beginning. Магистр. Да, еще какой. Магистр. По этим мошенничеству и уловкам. Так, все, обучение мы прошли. Следующий будет это каравен нас охотник. Ну это, я думаю, была первая часть, потому что вторая это уже будет. Да. Один персонаж. Да. Так, заканчивается первая часть. Прохождение игры Spider-Man Shattered Dimensions. Но это только начало. Ну что ж, спасибо за просмотр, что еще можно сказать. Да. С вами был Dark Space 196 и... МС Серфинус. Да. Всем удачи и до следующих прохождений.